А перед началом данной серии, как обычно, хочу сказать всем моим спонсорам огромное спасибо за их поддержку. Благодаря этим людям канал еще не закрылся и выпускает новые серии для вас. Приложение Рандонавтика. Разработчики приложения заявляют, что якобы поиск аномалий основан на эффекте влияния сознания на материю. Согласно этой гипотезе, разум человека может создавать статистические отклонения в распределении квантовых случайных точек в виде областей, аттракторов и пустот. Рандонавты, которые посещают аттракторы и войды, неоднократно заявляли, что находили странные предметы или становились свидетелями странных событий. При этом они сообщали, что это было связано с намерением, на котором они концентрировались мысленно во время генерации точки. Сегодня я отправился вновь в этот странный лес, где обитают призраки. Эти призраки здесь отвечали не один раз на мои вопросы. Нужно ли бояться смерти, когда сердце перестает биться? Еще чувствуешь последнюю боль? Смерти бояться нет смысла. Вы и так все умрете. Это неизбежно. Но боль чувствуется для всех. Сегодня сеанса ЭГФ не будет. У меня есть другой план по поводу этого леса. Сегодня я хочу протестить приложение Рандонавтика и проверить этот лес на наличие, возможно, каких-то аномальных мест. Возможно, это приложение что-то интересное покажет. Насколько это приложение вообще работает, насколько оно показывает правдивые данные и что вообще можно по этим точкам найти. Я это приложение уже тестил пару раз, и я помню, когда я тестил это приложение первый раз, меня точка завела в лес, и где я услышал какие-то странные ревы. Слышал, аномальная зона где-то в этой зоне. Что это за звуки? Я не знаю, чьи это были ревы, но это было довольно странно, и меня это приложение заинтересовало. Поэтому буду сегодня смотреть, как это приложение покажет себя в лесу призраков. Искатель призраков. Пришел в другую часть этого загадочного леса. Можно сказать, вглубь леса. Сейчас покажу примерно, как этот лес выглядит. Место реально довольно необычное в этом лесу, и эти призраки, мне кажется, обитают здесь практически везде. Вот что самое необъяснимое в этом лесу, так это запах какой-то едкий и запах псины. Вот сейчас я стою, и такой запах, вроде бы как умерла собака. И что самое интересное, я когда сюда шел, я этот запах еще чувствовал ранее, раза 3 и в разных местах.
Почему в этом лесу воняет псиной, мне непонятно. И я говорю это на полном серьезе. Реальный запах умершей какой-то собаки. И ладно, это было бы где-то на одном каком-то конкретном участке этого леса. Я бы понял, может, возможно, там где-то неподалеку что-то случилось или умерла собака. Но здесь практически через каждые 200-300 метров реально воняет. Почему я отправился сюда, когда еще более-менее светло? Я хочу показать другую часть этого леса, чтобы конкретно можно было его рассмотреть. И когда я буду тестить само приложение Randonautica, я хочу проверить несколько точек. Буду шевелиться, потому что начинает темнеть, и мне кажется, через минут 20 уже будет полная темнота. Сейчас я уже нашел точку. Приложение показало мне идти сюда. Приблизительно это метров 600. Я нахожусь вот здесь, и мне идти надо вот так вот вниз. Вышел на такую дорогу. Точка ведет туда. Еще приблизительно мне идти метров 500. Я уже почти на месте. Самое интересное, что точка находится вот за вот таким забором. Сейчас посмотрю, что здесь. Я пришел на какой-то пустырь. Вот я, а вот точка. Мне идти еще метров, может, 15. Что здесь может быть интересного? Я понять не могу. Мне пишет, вы прибыли. Я ровно здесь, где точка.
Ну ничего здесь интересного я не вижу. Но это просто песок. Не, эта точка полное фуфло. Сейчас буду искать другую. Еще минут 10 здесь походил, не снимая, чтобы не отвлекаться. Посмотрел еще раз, что за этими бетонными плитами. Походил под тем забором. Ничего интересного я здесь не увидел. Единственное, что я хочу сказать на этом месте, тоже запах странный, как будто здесь умерла собака. Вот это единственное, что я здесь вижу подозрительное, в принципе. А так больше ничего здесь интересного нету. В этом приложении много чего необъяснимого, я могу сказать. Либо он просто показывает мне рандомные точки, потому что вторую точку я увидел, и точка хочет меня привести прямо в ЗАГС. Очень довольно интересно и непонятно, зачем мне ЗАГС. Возможно, я неправильно сейчас загадываю точку. Там пишется в приложении якобы, конечно, я в это не верю, вы должны загадать какое-нибудь желание. Мне вот интересно попробовать. Сейчас пойду еще вглубь, обратно в лес, уже темнеет, думаю, будет интересно. Проверяю последнюю вторую точку, делаю выводы по поводу этого приложения. Я нахожусь в лесу призраков. Я хочу найти паранормальное мистическое место, чтобы какую-то необычную вещь, связанную с мистикой. Ну что же, рандонавтика, я хочу найти что-то необычное, мистичное в этом лесу. Возможно, какую-нибудь вещь или проклятую вещь, что-нибудь необъяснимое. Покажи мне, пожалуйста. Я хочу отправиться на это место. Мне идти сюда. Идти мне в ту сторону. Какой красавец. Не буду ему мешать. Осталось
где-то метров 300. Когда буду уже подходить к этой точке, включусь. Как бы это смешно ни казалось, но я добрался до второй точки. Я загадал что-то мистичное, но точка меня привела просто в самый простой парк, там, где гуляют люди. Это просто какой-то ужас. Я считаю, что это приложение реально показывает просто рандом все, что написано в интернете про это приложение, что оно может тебе что-то показать мистичное, что люди находят какие-то странные вещи, даже какие-то клады, аномальные места. Я в это просто не верю. Особенно в какие-то приложения с Play Market. Я надеялся, что будет что-то интересное. Как я и сказал, как раз наступила ночь. Я был в этом лесу, но оказалось, что приложение меня даже с леса вывело и просто привело в самый простой парк. Я разочарован. Я буду еще расследовать лес, где духи отвечают мне. Обязательно напишите ваши вопросы, которые вы хотите задать духам леса. Под прошлой моей серией собралось довольно очень мало вопросов. Напишите, пожалуйста, еще какие вопросы вы хотите, и я обязательно отправлюсь туда и задам самые интересные вопросы. Только вопросы, которые касаются мистики. А с вами был канал Искатель Призраков. Увидимся.